Здравствуйте, у нас сегодня рубрика «Гости Сахамедиа», однако в данный момент у нас гости Сахамедиа, представители делегаций молодежных правительств всего Дальневосточного региона. Основатель и, в принципе, идейный вдохновитель вот здесь сидит. Вот расскажите, пожалуйста, как вам пришла идея создания молодежных правительств, с чего все начиналось? На заре года молодежи мы придумали молодежную инициативу, и нам было что-то интересное. Хотели сделать что-то большое. Подумали значит, на тему молодежных правительств, копнули, что есть и что было на тот момент. Смогли найти 6 молодежных правительств в стране. Они у нас существуют с 1996 года. Первое молодежное правительство было в Кургане и в Ярославской области. Вот 2 молодежных правительства были созданы в 1996 году. Мы пригласили тех активных членов, которые были на тот момент, сесть за один стол, поговорить о том, кто мы и кем мы могли бы быть. Договорились о совместной деятельности. Повезло, что этим людям, которые собрались, было интересно поработать вместе. И вот таким образом, шаг за шагом, планомерно, поступательно мы развивали этот институт. И на сегодняшний день уже около больше 50, если я не ошибаюсь, молодежных правительств по всей стране есть. Вот как-то так, от небольшой группы инициативных людей мы получили поддержку. Сначала комитета, потом Росмолодежи, потом правительства, потом в 2010 году мы презентовали проект президенту на форуме Селигер. Трудоустраивали людей, занимались проектами, поняли, что экспертно-аналитическая деятельность самая важная в работе молодежных правительств. Ну и то, что получилось судить членам молодежных правительств, но что-то, надо сказать, получилось. Ну, то есть в Москве на самом высоком уровне есть одобрение вот создания ассоциации и вообще движения этого. Тут надо сказать следующее, что ассоциация всегда была сообществом инициативных людей снизу. То есть никогда не было такого, что это институт, который создавался сверху. Мы собрались, договорились и начали действовать. Да, поддержку мы получили на всех уровнях в свое время, и сейчас, в том числе благодаря этой поддержке, продолжаем развиваться. Ну, что у нас с Дальним Востоком, как работает ассоциация на Дальнем Востоке, самый крупный регион России? Да, действительно, самый крупный регион, 1/3 нашей большой родины, 1/5 это, собственно, тот субъект, где мы сейчас находимся. Мы, знаете, за столь короткий период, у нас, лично моей работы, 2 года, 2-й год только пошел, сделали принципиально новые вещи, которых нет по стране. Это, наверное, определяется в том числе и национальным приоритетом в развитии Дальнего Востока. На нас обращают очень большое внимание федеральные органы власти, в целом на развитие, на социально-экономическое развитие территорий. Поэтому там, где есть внимание, там есть ресурсы, и там все больше акцент и внимание уделяется человеческому потенциалу. Мы много говорим о том, что перед Дальним Востоком сейчас очень много стоит вызовов. В первую очередь это демографическая ситуация, это отрицательная миграционная сальдо. И в этих условиях нам еще сложнее работать, чем в других субъектах Российской Федерации за пределами округа. Мы боремся и с этим в том числе. И, на мой взгляд, особым институтом, и здесь я бы очень хотел как раз уточнить тот момент, что молодежное правительство — это не только про молодежь и про молодежные инициативы. Это в первую очередь особый взгляд молодежи на самые сложные задачи, которые ставятся перед федеральными и региональными органами власти. И суметь их решить особым, незашоренным, нетрадиционным способом, это на самом деле под силу только действительно качественным, грамотным управленцам. Как нас обычно называют менеджер 2.0, да, можно по-разному называть, но как правило, это и как минимум это дружная, большая команда уже молодых, я не побоюсь этого слова, профессионалов в своих отраслях, в своем деле, которые уже сегодня готовы что-то менять, при этом они очень любят свою малую родину. Это очень важно. И они готовы что-то делать именно на тех территориях, где они родились и проживают. Каждый из нас, кто работает в молодежных правительствах, и здесь я подчеркиваю, работает, не состоит в молодежном объединении, а работает в молодежном правительстве, он в свое время, возможно, даже отучился за пределами субъекта, но вернулся.
и он готов включаться в работу уже сегодня. При этом это делает абсолютно безвозмездно и делает порой качественней. И это отмечает, кстати, в том числе и наш президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, говоря о том, что общественные организации, вообще общественники, лидеры общественного мнения порой делают и предоставляют социальные услуги, и реализуют проекты, и выносят инициативы порой грамотнее и качественней, чем это делают те, кто уполномочен, в принципе, по своему статусу делать или заниматься исполнением указов президента, или заниматься нормотворчеством. Здесь на самом деле мы ушли далеко вперед, особенно за этот год. Мы впервые применили практику отраслевого деления молодежных правительств по приоритетным направлениям. То есть, если раньше мы говорили о координации с точки зрения административно-территориального деления округа, то сейчас мы берем уже отраслевой срез и выявляем лидеров в рамках округа, которые реализовывали и продолжают реализовывать проекты в определенных отраслях: ЖКХ, здравоохранение, экология и так далее. На самом деле это, вот если забегая так вперед, это планомерный подход к, возможно, созданию дублеров министров Российской Федерации. Мы не скрываем этого, и это, наверное, было бы правильным говорить об этом. Мы сейчас, просто нужно выявить этих сейчас лидеров, лучших ребят, которые будут знать о тех практиках, лучших практиках экспертно-аналитической и проектной работы в субъектах, ну, как минимум, Дальнего Востока. И то взаимодействие, которое сейчас у нас осуществляется с Министерством по развитию Дальнего Востока, это, я бы сказал, даже не только такие поддержка, как принято говорить, при поддержке, да, это партнерские отношения, это отношения на равных. И сегодня на, собственно, площадке съезда эти люди не просто высказались на открытии и потом посидят формально на закрытии, они будут полноценными участниками. Вот представители аппарата полномочного представителя президента Российской Федерации в Дальневосточном федеральном округе, это представители Министерства по развитию Дальнего Востока. Они наравне с нами сядут на площадках и будут обсуждать насущные проблемы, и вместе мы будем генерировать пути их решения. Мне кажется, что этот подход максимально говорит о том, как к нам относятся. Или просто к ребятам, которые хорошо проводят время и просто его занимают вместо того, чтобы заниматься какими-то деструктивными вещами. Да? Или это действительно люди, которые могут что-то предложить. Мы уже себя здесь рекомендовали. Вот это основной, наверное, результат нашей работы за год всех молодежных правительств Дальнего Востока. Я надеюсь, каждый съезд у нас будет все больше и больше. И вот сегодня у нас как раз есть представитель из Магаданской области инициативной группы. Я думаю, у него потом можно тоже будет спросить о его уже впечатлениях и о том, какие он задачи ставит перед собой, в том числе здесь, потом, когда приедет к себе в регион. Ну, пока вернемся к Якутии, да, что происходит в молодежном правительстве Якутии, какие планы, что было готово, что было сделано, какие результаты и вообще зачем это все делается? Ну, начнем тогда, наверное, с последнего. Зачем молодежные правительства, в том числе Якутии? Ну, если пойти по документам, положению молодежного правительства Якутии, как и многих других, то это консультативный орган при правительстве Республики Саха-Якутия. Но это по документам. На самом же деле ребята, которые входят в состав молодежного правительства, те ребята, которые рядом находятся, ассоциативные члены, просто инициативные жители нашей республики, все это объединяет в себе определенное направление, которое развивается через призму тех проектов, которые реализуются на территории, во-первых, конечно, республики, и тех мероприятий, которые проводятся молодежным правительством и теми, вот опять же говорю, участниками помимо молодежного правительства. Потому что молодежное правительство старается в себе объединить всех. Это и молодежные общественные организации, это и институты государственной, муниципальной власти, это предприятия, учреждения. Полностью все охватить. И вот те проекты, которые реализованы прошлым составом, вторым составом молодежного правительства Якутии, они говорят сами за себя. Это такие проекты, как общественно-образовательный форум про Якутию, это конкурс «Моя профессия. Жизнь», конкурс молодых врачей, это конкурс «Моя профессия. IT» и другие направления работы молодежного правительства Якутии.
очень много сделано и очень много еще предстоит сделать. Есть определенные идеи, есть идея развивать направление про Якутии, которое не просто идея, оно уже на сегодняшний день реализуется через форум «Синергия Севера», на котором 6 площадок, и одна площадка — это молодежное правительство Якутии, про Якутии, школа молодого лидера, в рамках которой оно даже еще больше раскрывает в себе потенциал. Это как школа молодого руководителя, так и школа молодого главы. То есть мы ищем ребят, которые готовы со своими идеями дальше идти, дальше развивать нашу родную республику, чтобы повысить качество жизни всех якутян. Отлично. Конечно же, есть проекты, которые мы стараемся трансформировать на уровень как минимум Дальнего Востока, а также на территории всей нашей необъятной России. Мгм. Ну, раз уж было сказано об Магадане, давайте послушаем, может, что там у нас происходит, вот, какие вот планы реализованы, уж поделитесь опытом. Да, то есть огромное хотелось бы сказать спасибо за то, что меня позвали сюда, за гостеприимство Якутии. То, что я увидел я приехал 20 числа, за эти 2 дня, это, во-первых, колоссальный опыт. То есть на территории Магаданской области есть активные ребята, которые хотят двигаться дальше. И вот мы с Михаилом уже обсуждали момент создания у нас молодежного правительства, то есть как аппарата, который поможет вывести социальное проектирование и эти проекты и развивать нашу область на более новом, более качественном уровне. То есть люди есть, идеи есть, но как им помочь, пока мы об этом думаем и вот планируем это сделать с помощью молодежного правительства в нашей области. Мгм. Мгм. На Камчатке, слышали, 145 проектов было реализовано. Расскажите немножко о них, особенно про жилье. Вот очень острый такой вопрос у нас стоит вот в Якутии. Ну, не 145, на данный момент уже больше, это около 180 проектов с момента существования молодежного правительства. Действительно, большинство из этих проектов социальные, некоторые бизнес-социальные, то есть те ребята, которые приходят к нам общественным деятелям, через какое-то время становятся предпринимателями и начинают уже развивать территорию с другой стороны. И это на самом деле очень здорово, потому что молодежное правительство готовит замечательные кадры. Что касаемо жилищных проектов, есть замечательный проект, который придумал наш коллега Владимир Мурзак. Это строительство малоэтажного жилья для молодых семей. Это обеспечение как раз-таки молодых семей жильем. Это очень острая проблема, наверное, не только в Камчатском крае, но и по всей территории России, потому что, в принципе, сейчас приобрести квартиру молодому специалисту, который только выпустился из университета и начал работать, невозможно. Это нужно работать очень много лет, брать ипотеку, и это за собой влечет определенные последствия. Вот. Очень интересный проект. Ребята с помощью этого проекта показали, что можно за довольно небольшую стоимость, до 1 миллиона, построить себе дом. Небольшой дом, то есть квадратура этого дома не более 50 квадратных метров, но все равно это свой дом, это свой угол, своя земля, где уже можно создавать ячейку семейную и развиваться дальше. В данный момент в 2015 году у нас было построено несколько таких кооперативов жилищных молодежных, они были презентованы. После этого была проведена выставка, конкурс как раз-таки проектов таких домов. Вот. Ну и сейчас этот проект будет транслироваться и развиваться дальше. Отлично. Ну, тут, наверное, очень сложная обстановка у нас, все слышали на Сахалине, как там у нас дела происходят, вот. С какими острыми проблемами сталкиваются молодежные правительства. Ну да, действительно, как я сегодня уже отметил на открытии, одна из самых острых проблем — это отток населения Сахалинской области. При небольшом населении, около 500 тысяч, отток молодежи порядка 70-80% ежегодно. Молодежь уезжает и зачастую не возвращается. Уезжает по разным обстоятельствам, как учиться, так жить и работать в других регионах. Вся наша деятельность, собственно говоря, молодежного правительства направлена на то, чтобы закрепить молодежь у нас на территории. Объяснить им то, что можно развиваться и не за пределами области, а у нас в регионе. Тем более сейчас в Сахалинской области планируется и уже даже создано несколько территорий опережающего развития. Все мы знаем, что это действительно векторы, такие опорные точки экономического роста в регионах. У нас это туристический кластер «Горный воздух», который будет международного уровня, порт Корсаков,
Молодежное правительство же в основном занимается социальными вопросами, проектами в социальной сфере, объяснением молодежи их значимости на территории и закрепление их в регионе. Вот так вот. Ну, наш самый передовой фактически регион Хабаровск. Здравствуйте. Что хотел сказать по молодежному правительству Хабаровского края, конкретно по проектам, которые там реализуются. Наверняка многие слышали, что в июне этого года был проведен дальневосточный форум «Амур», и в преддверии данного форума молодежное правительство Хабаровского края совместно с Ассоциацией молодежных правительств провела школу социального проектирования в городе Комсомольске-на-Амуре, где ребят подготовили к защите проектов и конструктивно подкорректировали проекты для дальнейшей их реализации. Таким образом, результатом данного проекта стало 600 тысяч рублей. Ребята выиграли в общей сумме на данном форуме, и что позволит им реализовать свои проекты в Хабаровском крае, в Комсомольске-на-Амуре качественно и полноценно. То есть... Очень остро стоит такой вопрос. Хотели каверзного. Считается, что молодежные правительства и все, что связано с правительством, это такие кузницы чиновников. Да? А к чиновникам у нас, сами понимаете, отношения не очень благополучные. И вот что на этот момент можно сказать? Вот насколько разноплановые ребята, которые собрались в правительствах? Возраст, и увлечения какие-то. Или действительно вот приходят такие серьезные дядьки и сразу идут в чиновники, потом Минвосток развития, такая цель, или нет? Ну, начнем с Якутии, наверное, если мы присутствуем здесь, на нашей земле. Да, у нас 30 членов молодежного правительства, да, это в основном работающая молодежь, но сама цель — это не попасть там в органы исполнительной власти, какой-то карьерный рост, так скажем, да. Вот как раз-таки все те мероприятия, которые осуществляются через молодежное правительство, самими ребятами, они приводят к определенным результатам самих их как людей. И, соответственно, смотря на это, много уже фактов в республике о предложении как и муниципальных должностей, государственных должностей, так и возглавить определенные предприятия нашей республики. Но я еще раз повторюсь, это не сама цель. У нас уже более 10 таких фактов за последние годы, когда ребята, реализуя определенные проекты, в том числе и им предлагалось возглавить определенные направления. Отлично. На самом деле, если говорить об общем российском или дальневосточном тренде, что сейчас происходит, то я хочу сказать, что здесь участие молодых управленцев, как мы привыкли себе называть, не связано, и правильно Денис сказал, с самоцелью трудоустройства в органы власти, да и вообще любая постановка однобокой цели, неважно, в какой сфере мы это рассматриваем, она, в принципе, ведет к провалу. Если мы спросим у кого-нибудь из глав субъектов или чиновников высших должностных лиц, когда они стали мечтать стать губернаторами и так далее, ни один вам не скажет, что где-то лет 10 я начал мечтать, и вот моя мечта сбылась. Да, это самое важное — быть полезным и нужным на том месте, где ты находишься, и делать все от тебя возможное. Тогда тебя обязательно увидят, и твою востребованность, она вырастет в разы. Вот эти ребята и занимаются тем, что пытаются понять, какие задачи сегодня ставятся на уровне субъектов, на уровне муниципальных образований и федерального центра. А потом уже выбирают для себя, где они могут быть полезны. Если они видят просадку, например, в третьем секторе, они идут дальше работать туда и занимаются создают общественные организации, общественные объединения, коммерческие организации и так далее. Организуют юридические лица, занимаются новым каким-то уровнем работы, уходя в третий сектор. Если они понимают, что сегодня важно развивать молодежное предпринимательство, малый и средний бизнес, и это на самом деле задача в том числе органов
органов управления, но они идут в предпринимателей, и таких примеров масса. Вот Артем Витальевич сидит перед вами, понимаете? Когда человек понимает, что ему это ближе, но он понимает, как это все вписывается в общую повестку федерации, он понимает, как это работает на уровне страны и в рамках определенного субъекта, и тогда проще, когда ты понимаешь, что наверху, ты не становишься диванным критиком. Ты понимаешь, что там непросто, и мы, сидя на заседаниях там, правительства или где-то еще, мы понимаем, что это далеко не просто решать эти задачи, которые ставятся перед органами исполнительной власти. Кто-то понимает, что может дать что-то новое, и в нем видит перспективу, идет в региональные или муниципальные органы власти, начинает работать на местах, потом планомерно растет. Возрастной ценз совсем разный, это может быть выпускник школы, у нас школьники иногда бывают, но они толковые, они уже с ранних лет начинают понимать, какие задачи, возможно, им предстоит решать через 10 лет. Второй уровень – это студенты, которые более-менее осознанно уже понимают задачи, и они потенциально готовы будут пойти, и, как правило, занимают какие-то позиции в муниципальных органах власти, чтобы понять, как все происходит на земле. Если человек уже прошел какие-то стадии, и до возраста, вот есть ценз до 30, до 35 лет, в республике до 35, в 35 лет это может быть уже вполне состоявшийся молодой человек, но тем не менее его мнение и вовлечение в работу органов управления, федерального или регионального, оно может носить больший эффект, чем работа там, это принято так говорить, чем работа 10 чиновников, сидящих уже на местах, потому что он может предложить одно такое решение, которое просто снизит необходимость использования большого количества людей на местах, именно вот в органах управления или в муниципалитете или где-то еще, за счет каких-то нововведений, новшеств и так далее. И на самом деле самое обидное, что далеко на сегодняшний день не все главы субъектов и губернаторы понимают значимость такого института и полезность. Мы работаем над этим, потому что, мне кажется, это в том числе наша задача. Показывать, что действительно это работает. Примеров масса в субъектах, и на Дальнем Востоке особенно. И уже эффектом этому является то, что у нас сегодня Магадан. Мы уже поговорили с региональными органами управления в Амурской области о том, что мы там будем тоже создавать молодежное правительство. Ну, не за горами и Чукотский автономный округ, но там все сложнее. А во всех остальных уже действует, и ротация будет осуществляться в том числе теперь под нашим патронажем, под патронажем аппарата, потому что они теперь понимают, что не всегда получается сразу создать работающий орган. Где-то что-то там с нормативкой надо. Вот сейчас мы этим как раз-таки занимаемся и стараемся все-таки поддерживать ту идеологию, которая зарождалась еще тогда, когда становление происходило ассоциации. Слово добавить про идеологию. Все-таки надо сказать, что молодежное правительство по смыслу, по сути своей, конечно, все-таки, правильно совершенно сказали, являются неким поставщиком или должны являться неким поставщиком кадров для государственной службы и для исполнительной власти. Но так уж сложилось в нашей стране, как минимум, что государственная служба не всегда так уж прям интересная работа. Достаточно заурядная, скучная вещь. Если это брать уровень там, специалиста, да порой даже руководящего уровня не среднего звена, это достаточно скучная работа. И поэтому так получается, что молодежное правительство, к счастью, становится той площадкой, которая закрывает этот вопрос, но помимо этого собирает вокруг себя достаточно инициативных людей, которые проявляют себя гораздо шире, чем только в области госпарата. И уже они трудоустраиваются дальше, как правильно сказал Михаил, и в НКО, и в бизнес, и в корпорации, и так далее. Но по смыслу своему, конечно, молодежное правительство изначально создалось, задумывалось как кадровая лестница для государственной службы. Сейчас самый острый, наверное, вопрос вот у всего Дальнего Востока – это наш дальневосточный гектар. Ребята, расскажите, как у вас это происходит? В Якутии вот придумали раздавать, давать еще 2 гектара, например, сельского хозяйства. Вот. И как помогает молодежное правительство в этом вопросе в ваших регионах? Во-первых, я приглашаю Артема Витальевича к нам тоже воспользоваться возможностью и создать, создать ячейку семьи. И вот есть у нас как раз МКД, да, дешевые, вот за 1 миллион, гектар дадим, то есть все условия. И девушку найдем в Якутии, так что все в порядке будет. Вот, на самом деле мы понимаем, что это тренд сейчас.
И это один из инструментов, который предлагается федеральными органами власти для того, чтобы в том числе обеспечивать закрепление молодежи на территории Дальнего Востока. Ну и вообще привлечение сюда кадров. Честно хочу сказать, что лично я тоже заинтересовался этим инструментом. Мы сейчас все вместе анализируем работу портала на Дальний Восток РФ, да, где можно, собственно, узнать о том, какие участки сейчас выделяются, какие существуют методы освоения, там, коммерческая или социальная основа. Для нас это очень важно. И важно в первую очередь создать условия для того, чтобы молодежь подавала заявки. И здесь мы в том числе предлагаем ряд проектов, которые сегодня будут обсуждаться у нас на одной из площадок съезда по кооперации молодежи, в том числе в молодежные строительные кооперативы, для того, чтобы они вместе строили эти дома. Это значительно удешевляет строительство на самом деле. Ведь участки, по большей части, они без коммуникаций. И, естественно, это, если будет один участок, где там, человек взял его, чтобы построить дом, это будет значительно дороже, и молодой человек, наверное, не сможет это сделать, и через 5 лет просто участок потеряет, потратив массу времени. Поэтому вот такая кооперация, она очень важна. Мы предлагаем ряд проектов, которые облегчают процесс кооперации выбора участка. На сегодняшний день, как мы знаем, до 1 октября у нас есть пилотные муниципальные образования во всех субъектах Дальнего Востока, где можно получать эти участки. Процесс идет. Вот сегодня там проходила информация о том, что уже 50 участков выделено. Заявок очень много, очень большой спрос на участки. И это только пока для дальневосточников, да, ну и с 1 февраля это может сделать каждый гражданин Российской Федерации. На самом деле востребованность очень большая. С точки зрения того, что есть закон, но он, возможно, в каких-то вещах еще буксует, это нормальная история. И его практика применения, улучшение механизмов использования этого закона во благо, собственно, тех целей, которые ставились изначально органами управления, когда он создавался, это в том числе задача молодежи, потому что мы должны предлагать, как мы хотим осваивать. У молодежи очень много интересных бизнес-планов, в том числе в агропромышленном комплексе. Почему бы их не использовать и не транслировать у нас на территории Дальнего Востока, ведь земли у нас позволяют. Вот, ну, практически во всех субъектах, где нет вечной мерзлоты. Вот. Но, тем не менее, даже здесь есть действительно интересные проекты. Они выкладываются, мы сейчас мониторим, какие существуют, есть проекты на территориях Дальнего Востока, мониторим их и транслируем во все субъекты, чтобы молодежь понимала, что это не только нужно построить домик из труба и его как-то там, как сказать, ввести в эксплуатацию, да, получить разрешение там, на строительство, и получить разрешение на право на собственность дома, а потом уже и землю. Нет, это возможность ведения бизнеса одновременно с, собственно, проживанием на территории. Поэтому в этой части мы и специально позвали представителей Министерства по развитию Дальнего Востока и работаем очень плотно с Агентством по развитию человеческого капитала, которым как раз-таки вменены полномочия по внедрению этого закона. Я надеюсь, что нас услышат. Ну и, как я сегодня говорил на открытии, мы хотим тоже запрос получить. Понимаете, потому что повестка молодежных правительств, она может формироваться по-разному. У нас есть свое видение, мы его всегда донесем. Мы здесь не скромные ребята. Нас слушают, нас слышат, и действительно наши решения они потом отражаются уже в действующих там нормативных правовых документах. Потому что, например, мы во многих субъектах Дальнего Востока проект закона о дальневосточном гектаре проходил нулевые чтения в молодежных правительствах, и мы давали свои рекомендации. Это уже большая заслуга. И я вам хочу сказать с гордостью, что лично наше предложение от молодежного правительства Приморского края в свое время, они вошли в итоговый проект закона, который рассмотрели, утвердили и подписали в Москве. Вот это, опять же, в части экспертно-аналитической работы. Это не про молодежь, это не волонтерство, извините, да, это конкретная работа с реальными вещами, с реальными документами. К нам приезжал первый заместитель министра по развитию Дальнего Востока. И лично с нами тет-а-тет сидят 20 человек молодежного правительства и он. И мы ему высказываем все то, что мы считаем необходимым исправить в рамках проекта закона, который нам дали. И вот эта мотивация, это реальное вовлечение молодежи. И никто потом из членов молодежного правительства не скажет, что приняли какой-то закон, никого не послушали, а он не работает. Нет, потому что люди сами принимали участие, у них была возможность сказать свое мнение, они это сделали. Поэтому за этот закон не переживайте, мы работаем очень плотно с теми людьми, которые отвечают за его реализацию. И опять же, молодежные правительства собирают лучшие мнения от молодежи на территориях и, как
едином, в правильно оформленном виде подают органам управления. Мы все-таки здесь тоже как операторы, чтобы мы могли разговаривать на одном языке и с молодежью, и с органами управления. Порой это немножко разный язык, да, поэтому мы вот такие ретрансляторы того мнения молодежи на территориях, которое есть. И у нас достаточно хорошо получается. И в конце нашего эфира давайте, может, какие-то пожелания уж для Якутии, каждый понемножку, для наших жителей, для зрителей, для читателей, вообще вот от имени своих регионов. Во-первых, еще раз хочу поблагодарить за теплый прием в Якутии. Я желаю развития, прежде всего, то есть идти в ногу со временем. То есть конкретно молодежи, я как сам представитель молодежи, студентом являюсь, хочу порекомендовать студентам не сидеть на месте, следить за событиями, которые происходят вокруг них, и решать вопросы с малого, ну, то есть решать какие-то локальные проблемы, на которые они могут повлиять. И с этого уже, то есть решать все более крупные задачи. Ну, начать с малого. Это мой совет. Сам себе? Да нет, я хочу пожелать молодежи нашей Якутии, чтобы они не были закрытыми, всегда обращались. Мы, вот молодежные правительства всех субъектов, они открыты. Опять же, есть преемственность, открытость. Мы всем рады. Приходите со своими проектами, приходите со своими идеями, мы будем стараться их реализовать вместе, потому что, как говорят, один в поле не воин. И мы вместе должны делать вещи, которые будут развивать нашу республику. Я хочу все-таки, пользуясь случаем, сказать спасибо всем представителям субъектов, которые здесь сегодня собрались. Сказать спасибо Семенову Артему, что принял приглашение и приехал на съезд Ассоциации молодежных правительств Дальнего Востока. Спасибо, ребят. От Магаданской области хотел бы еще раз сказать огромное спасибо за тепло-радушный прием. Якутии хотелось бы пожелать процветания, счастья, а также конкретно молодежи Якутии, то есть потихонечку подниматься с диванов, переставать быть там диванным критиком, а задуматься о том, что я сам могу сделать для своего субъекта, для своего региона, и потихонечку начинать воплощать это в действие. И потому что наше будущее — это мы, и нам дальше жить в этой стране. Я, наверное, не буду повторять слова коллег. Я просто сам, прожив в Якутии 7 лет, окончив здесь школу на севере, знаю этот регион. И фактически вот земляк Дениса, он вот, для него это сейчас шок, но мы еще пообщаемся, конечно. 7 лет прожив в Якутии, знаю этот регион, знаю жителей, знаю якутян, якутскую культуру. Хочется пожелать больше тепла летом. Знаете, вот больше тепла летом и поменьше морозов зимой. Вот это самое главное, наверное, да. Больше семейной теплоты, больше общения, улыбок и радости. И побольше солнца зимой, потому что я знаю, как в Якутии темно зимой бывает. Так что вот как-то так. От Сахалинской области всем якутянам привет. Ну, от Камчатского края тоже хочу сказать большое спасибо за гостеприимство. Замечательная земля, потрясающая энергетика и мое личное обращение к молодежи Якутии. Дорогие жители, у вас на самом деле есть все ресурсы, у вас прекрасное руководство, у вас очень развита сфера молодежной политики. Действительно, как уже говорили коллеги, не нужно быть диванными критиками, серыми обывателями. У вас все есть для этого, поэтому приходите, вливайтесь, так сказать, в наши ряды людей, которым не безразлична судьба нашей страны, наших регионов. Наше будущее в наших руках. От Камчатского края привет. Спасибо. Якутской молодежи, да и вообще, в принципе, молодежи Дальнего Востока. Заниматься собой, заниматься спортом, много читать, развиваться, находить себя в разных ипостасях, потому что действительно мы очень интересная, многогранная страна, много возможностей, надо только идти к ним, если такое желание есть. Если у кого-то есть желание идти в молодежным правительством, вот как ребята вас зазывают, надо идти. И если вдруг они не отвечают по каким-то причинам,
В социальных сетях, я правильно сказал, Денис, в социальных сетях сейчас представлены все открыто. Можно написать в Фейсбуке, в Инстаграме, ВКонтакте, любому представителю молодежного правительства свои просьбы. Если вдруг не отвечает, напишите мне. Мы обязательно быстренько добьемся, чтобы вам ответили. Вот. И быть счастливым. Потому что, несмотря на то, что, как вы уже заметили, здесь достаточно мало тепла, я вот для себя за второй раз, свое второе присутствие на якутской земле нахожу, что здесь очень теплые люди, которые умеют широко улыбаться и от всей души встречать своих гостей. Мне очень приятно. В Москву не позвал. Приезжайте. Да, но я честно признаюсь, что я влюблен вообще в республику, и они это знают. Посещаю очень часто, практически не уезжаю отсюда. И в молодежь, и в то, как... Да, и в природу, и на самом деле не вижу здесь проблемы даже ни в холоде, ни в тепле. Все делают люди. Это очень важно. Та широта души, действительно, которая здесь присутствует у людей, она затмевает все природные там явления и все проблемы экономические, социальные и так далее. Да, конечно, мне бы хотелось, чтобы якутская молодежь как минимум умела правильно формулировать, ставить перед собой цели, задачи, и всем удавалось их достигать. Это, наверное, самое главное для того, чтобы каждый молодой человек в республике мог чувствовать себя востребованным, нужным и полезным именно на территории того улуса, наслега, муниципального образования, где он родился. Это принципиально важно, потому что мы понимаем, что в республике, да, сложно, но мне очень приятно видеть молодых, горящих, с горящими глазами людей, которые готовы остаться замами глав, улусов, наслегов, или становятся главами. У вас очень много таких людей. И просто это такой челлендж, это вызов. Вот действительно, это показывает силу народа, это показывает силу молодежи. Не уехать, а найти самые сложные условия существования и развития и доказать всем, что можно полноценно жить и радоваться жизни. Вот это самое важное, что бы я хотел сказать в целом всем молодым людям, проживающим на территории республики. Ну а для себя и, наверное, для всей нашей команды хотелось бы пожелать, чтобы молодежное правительство Республики Саха-Якутия уже через несколько лет полным составом вошло в состав действующего правительства республики, если, конечно, они этого хотят. Вот. Ну или как минимум нашли себя на профессиональной арене. Это самое важное, если кто-то еще сомневается в чем-то. Ну а для себя мы ставим цели, чтобы молодежное правительство Республики Саха-Якутия, я бы очень этого хотел и желаю, на будущий год вошло в тройку лучших молодежных правительств страны. Вы этого заслуживаете, просто нужно немножко времени. Отлично.